Я вообще родом с Киева, мобилизировался в Добропорье. На учебке сразу записался в школу, в аэроразведку. Ну, На был приятель, рассказал, что ну, можно, можно нормально убивать дронами. Ну и был опыт там, компьютерные игры, приставки, в принципе. То есть ну, быстро, быстро научился летать. На гражданке я последние так лет 8 работал в общепите администратор, менеджер, официантом, то есть барменом. Первый выход у меня 25 сентября был, 23 года. Приехали под Работино, я с ребятами вышел, стажировался, получается, ну как стажировка, обучение было. Дайте попробую полетать, задавал вопросы, как, шо, как оно все работает, как устроено, что такое рэп. Ну и буквально через неделю уже дали пульт и начал работать сразу же. Основ, основная наша работа – это сопровождение штурмовых групп. Чтобы все, все были целы, чтобы у нас были всегда глаза, мы увидим, видели и подходы, и перемещения. И по мере возможности уже, когда там свободные птички есть, можно, в принципе, и покупать. Ну, если есть задачи. Первый раз я начал скидывать в декабре 23-го года. Попробовал под Новокалином. Это да, за день 44 гранаты бросил. Когда шли, шли наступать, Начали начал их закидывать гранатами. Получается, одного за трехсотил, второго за трехсотил. Они начали мотаться и начали все оттягиваться обратно. Их уже там минометами начали разбирать, их дронами. Ну и в итоге они там все остались в той посадке. По мере уже того, как сбрасывал, ну, ну, все. больше и больше меткости, так сказать, прибавлялось. Вот под зверовым много, много поубивали, под песчаным. Ну, тут нет, несколько видосиков. Где-то вот он отполз, получается. И буквально еще на минуты две прожил. Ну, и стек крови. Ну, тут вообще удачно получилось. Части поразлетались разлетались Вот тоже вот. Кидал в одного, попал в другого и на том сдетонировал быка. Ну, работа хорошая. Убивать врага – это всегда хорошо. Позже так втянулись в работу, но это вот как обычная жизнь. Я бы сказал, что это в первую очередь эффективно. Это эффективно убиваем врага. Это вот, ну, самое главное, я считаю. Потому мы же не просто чем-то там занимаемся, там, летаем, что-то смотрим и никого не убиваем. Мы их убиваем а, Ну Чем больше мы их убиваем, тем проще нам будет. И тем быстрее мы выиграем. Надо сначала отпраздновать победы, так хорошенько отдохнуть быть семьей, ну а там уже смотреть. Ну так особо не задумался, пока воюем.